Здравствуйте. Мы рады приветствовать вас сегодня на нашей очередной встрече, в нашей программе «Обреченный на вечность поэт. Посвящение Владимиру Высоцкому». И сегодня мы хотели бы для вас мы пригласили не только людей, участников концерта, но сегодня и в числе выступающих участники спектакля, сделанного в 2003 году режиссером Вячеславом Николаевичем Кушниром по стихотворениям и по песням Владимира Высоцкого. Показ его проходил в республике не только в Сыктывкаре, но и в других городах, в Ухте, в Печоре. Спектакль сегодня существует в виде участников, в виде наших любимых песен. Поэтому мы хотели бы сегодня начать для вас с небольшого пролога, первого разговора, и для этого я приглашаю на сцену сейчас одного из участников спектакля, Виктора Михалева. Убеждать и доказывать с пеной у рта, что не то это вовсе, не то и не та, пусть не враз, пусть сперва не поймут ни черта, повторю даже в образе злого шута, но не стоит предмет, да и тема не та, суета всех сует, все равно суета. Я до рвоты, ребята, за вас хлопочу. Может, кто-то когда-то поставит свечу мне за голый мой нерв, на котором кричу, и веселый манер, на котором шучу, даже если сулят золотую парчу или порчу грозят напустить. Не хочу, на ослабленном нерве я не зазвучу. Я уж свой подновлю, подвинчу, подкручу. Если все-таки чашу испить мне судьба, если музыка с песней не слишком груба, если вдруг докажу, даже с пены у рта, я умру, но скажу, что не все, суета. Кто верит в Магомета, кто в Аллаха, кто в Иисуса, кто ни во что не верит, даже в черта нас во все. хорошую религию придумали индусы, чтобы рада в конце не умирали, но совсем стремилась ввысь душа твоя. Родишься пустышною, Но если жил ты, как свинья, останешься свиньей. пусть косо смотрит на тебя, привыкни к укоризне, досадно, что ж родишься вновь на колкости гораздо. Но если видел смерть врага еще при этой жизни, в другой тебе дарован будет зоркий верный глаз. через себе нормальненько из гор веселиться. Ведь может быть в начальниках душа твоя вселится. Пускай живешь ты дворником, родишься вновь рабом. А после из прораба до министра дорастешь. Но если тут
коктейлю. Родишься — баба. И будешь баобабом 1000 лет, ну да помрешь. Садно попугаем жить, хоть быстрым веком. Не лучше ли решить не быть приличным человеком? Да кто и кто был кем? Мы никогда не знали, кто был никем, тот станет всем, забудься о том. Быть может, тот облезлый кот раньше негодяй. А этот милый человек был раньше добрым псом. Я настолько прыгаю, я прошу искусы, удобную религию придумали индусы. Смеюсь на взрыв, как у кривых зеркал. Меня, должно быть, ловко разыграли. Крючки носов и до ушей оскал, как на венецианском карнавале. Вокруг меня смыкается кольцо, меня хватают, вовлекают в пляску. Так-так, мое нормальное лицо вы, вероятно, приняли за маску. Петарды, конфетти, но все не так. И маски на меня глядят с упором. Они кричат, что я опять не в такт, что наступаю на ноги партнерам. Что делать мне? Бежать? Да поскорей. А может, вместе с ними веселиться? Надеюсь, я под масками зверей бывают человеческие лица. Все в масках, в париках все как один. Кто сказочен, а кто литературен. Сосед мой слева — грустный Арлекин, другой — палач, а каждый третий — ты. Один себя старался обелить, другое лицо скрывает от глаз. А кто уже не в силах отличить свое лицо от непременной маски? Я в хоровод вступаю, хохоча, но все-таки мне неспокойно с ними. А вдруг кому-то маска палача понравится, и он ее не снимет? Вдруг Арлекин навеки загрустит, любуясь сам своим лицом печальным. Что, если дури свой дурацкий вид так и забудет? На лице нормально. Как доброго лица не прозевать? Как честных отличить наверняка мне? Все научились маски надевать, чтобы не разбить свое лицо о камень. Я в тайну масок все-таки проник. И верен я, что мой анализ точен, что маски равнодушия у иных защита от плевков и от пощечин. Один музыкант объяснил мне пространно, что будто гитара свой век отжила. Заменят гитару электроорганы, электророяль, электропила. Не хочет молчать, поет ночами лунными, как юность свою, своими семью серебряными струнами. Я слышал вчера, кто-то пел на бульваре, был голос уверен, был голос красив. Но мне показалось, устала гитара звенеть под его залихватский мотив. И все же опять не хочет молчать, поет ночами лунными, как юность мою, своими семью серебряными струнами. Электророяль, мне, конечно, не пара,
западной длине, или погибну как-нибудь иначе, страна не пожалеет обо мне, но обо мне товарищи поплачут, они меня на кладбище снесут, простят долги и старые обиды. Я отменяю воинские салюты. Не надо мне гражданской панихиды. Не будет утром траурных газет, читатели по мне не залетают. Прости, прощай, Центральный комитет, ах, гимна надо мной ты сыграл. Я никогда не ездил на слоне, имел в любви большие неудачи, страна не пожалеет обо мне. Но обо мне товарищи поплачут. Корабли постоят и ложатся на курс, но не возвращаются сквозь непогоды. Не пройдет и полгода, и я появлюсь, чтобы снова уйти на полгода. Не пройдет и полгода, и я появлюсь, чтобы снова уйти на полгода. Возвращаются все, кроме лучших друзей, кроме самых любимых и преданных женщин. Возвращаются все, кроме тех, кто нужней. Я не верю судьбе, а себе еще меньше. Возвращаются все, кроме тех, кто нужней. Я не верю судьбе, а себе еще меньше. Но мне хочется верить, что это не так, что сжигать корабли скоро выйдет из моды. Я, конечно, вернусь, весь в друзьях и в делах. Я, конечно, спою, не пройдет и полгода. Я, конечно, вернусь, весь в друзьях и в делах. Я, конечно, спою, не пройдет и полгода.